Всем добрый вечер. Продолжаем читать стихи Агнии Львовны Барто. И сегодня прочитаю стихотворение чуть подлиннее, чем обычно, но оно хорошенькое. Называется «Любочка». Синенькая юбочка, ленточка в косе. Кто не знает Любочку? Любу знают все. Девочки на празднике соберутся в круг. Как танцует Любочка, лучше всех подруг. Кружится и юбочка, и ленточка в косе. Все глядят на юбочку, радуются все. Вот она, Любочка. Но если к этой Любочке вы придете в дом, там вы эту девочку узнаете с трудом. Она кричит еще с порога, объявляет на ходу: «У меня уроков много, я за хлебом не пойду». Едет Любочка в трамвае, она билеты не берет. Всех локтями раздвигая, пробирается вперед. Говорит она, толкаясь: «Фу, какая теснота!» Говорит она старушке: «Это детские места». «Ну, садись», вздыхает та, вот эта бабушка, которую Любочка отодвинула. Синенькая юбочка, ленточка в косе. Вот такая Любочка во всей своей красе. Случается, что девочки бывают очень грубыми, хотя не обязательно они зовутся Любами. Вот такое стихотворение. Берегитесь, мужики.